Слава Иисусу Христу. Рад видеть братья и сестры. Рад, что мы сейчас в доме Божьем собрались. Знаете, хочется поприветствовать гостей. Также у нас сегодня есть гости, и мы приветствуем. Мы рады, что вы пришли в дом Божий. Это очень правильный выбор. И пусть Господь благословит вас. Также сегодня у меня есть размышления для вступления. Мы пришли в Дом Божий, и есть, есть что-то самое главное, для чего мы сюда пришли. Мы пришли прославить нашего Господа Иисуса Христа. Мы пришли поклониться Ему, поблагодарить Его. И одно из самых важных частей – это услышать Его Слово. Что сегодня будет Господь говорить в каждое сердце? Бог говорит нам через Его Слово, и мы сегодня должны наклонить ухо к слышанию. И есть местописание, вот я взял с Нового Завета и с Ветхого Завета. Здесь две таких параллели, но здесь вы увидите как бы одно. Вот Экклесиаста, книга Экклесиаста, 4 глава, 17 стих, здесь написано такие слова. «Наблюдай за ногой твоей, когда идешь в Дом Божий, и будь готов более к слушанию, нежели к жертвоприношению, ибо они не думают, что худо делают». Это написано было в Ветхом Завете. И мы видим здесь, да, Экклесиаст, он говорит, наблюдай за ногой твоей. То есть смотри, когда ты идешь в Дом Божий и наблюдай за тем, чтобы слышать, что говорит Господь, потому что это самая важная часть. Ты можешь прийти в Дом Божий, и думая как-то угодить Богу, но для Бога важно, чтобы ты услышал Его Слово, чтобы ты исполнил Его Слово. Это самое важное. В Новом Свете в Луки 8, 18, написано, Иисус Христос сказал такие слова. Итак, наблюдайте, как вы слушаете. Ибо кто имеет, тому данно будет. А кто не имеет, у того отнимется и то, что он думает иметь. Видите, здесь одинаковая вот мысль. Наблюдайте. Это зависит от каждого из нас. Вот мы можем сегодня идти в Дом Божий, у нас может много быть суеты. Вот я проснулся сегодня, знаете, и много забот, хлопот. И я там начинаю слово читать Божье, да? А в голову уже лезет, как собираться, как идти в Дом Божий, как то, как это. Я остановился, знаете, я начал думать, насколько важно наклонить свое сердце, насколько важно осознать, что Слово Божье нам необходимо больше всего. Вся эта суета, все это пройдет. А Божье Слово, оно останется, оно вовек пребывает. И еще, братья и сестры, знаете, недавно читал, когда Иисуса дьявол искушал, он ему говорит, ты же можешь там сделать хлебы, камни эти хлебами. Но Иисус сказал, что не одним хлебом будет жить человек, но всяким Словом Божьим. И для нас мы должны понимать, что все, что нам в голову не приходит, какие бы обстоятельства ни приходили, этим всем мы жить не будем. Это все временно, и это все суета. Но Словом Божьим мы будем жить, мы будем идти в вечность. И давайте с вами помолимся и попросим Господа, чтобы благословило это собрании. Отец Небесный, мы, Боже, благодарны, Господь, что Ты дал нам возможность здесь собираться. Мы благодарны, что Ты дал нам возможность, Боже, слышать Твое Слово, Отец. Ты знаешь, Боже, сегодня, Господь, что каждому из нас необходимо, Боже. Ты знаешь, Отец, какие у нас нужды, какие переживания, Господь. И мы, Боже, приходим к Тебе, мы отдаем, Боже, сейчас все в Твои святые руки. Мы просим Тебя, Отец, говори в каждое сердце, в каждую ситуацию, Боже, чтобы, Господь, мы ушли отсюда с Твоего дома, Боже, но ну, всегда Слово Твое пребывало в нас, Отец. И чтобы этим Словом мы, Боже, жили, Господь. Научи нас также исполнять, Боже, чтобы это, Господи, приносило результаты, Отец, в нашей жизни и в жизни окружающих, с кем мы будем сталкиваться, Господь. Благослови сегодняшнее собрание, Боже, Тебе слава, Боже, Тебе наше поклонение, Тебе хвала, Отец, во имя Сына Твоего, Иисуса Христа. Аминь. Аминь.